Давай он побудет у тебя. Это все-таки ваша семейная реликвия. Да и мне будет спокойнее, если ты будешь под защитой. Всегда думаешь о других. Знаешь, мне казалось, что благородство бывает лишь в книжках. Пока не встретила тебя. Скажешь тоже. Я серьезно. А что насчет моих извинений? Их ты примешь? Да я и не думал на тебя обижаться. Было бы на что. Лыс, хорош лыбу тянуть. Я не тяну. Торопишься на? Немного. Меня папа ждет. Я ему тиркну на пейджер, что ты не придешь на. Идем на. Тебе дельце есть. Волна. Вижу. Ну, здорово, Антоша. Что тебе нужно? А мы с Бешей хотели узнать. Ты не держишь на нас обиду? Ну, там, в лесу. Мы были немного грубы с тобой. Сам понимаешь, такое у нас воспитание. Да, до вас, городских, далеко. Вот порой нас и заносит. Скажи, Антоша, я тебя в последний раз не сильно огрел? Да нет. Ну и славно. А то я затревожился, что память тебе отбил. И ты запамятовал, о чем мы втолковывали. Я помню. Нам одна птичка напела. Ты опять возле Полины отирался? О, смотрю, мальчики, вы нашли общий язык. За мной должок, Катька. Ой, не благодари, Ромочка. Я всегда на страже настоящей любви. Да-да-да.
так я не слышу. Ты к Полине подходил или нет? Мы так болтали. Болтать будешь кишками, когда я тебе брюхо вскрою. Наверное, мне надо объяснить так, чтобы ты понял. Попробуй еще раз позабудь! Антоша! Кто здесь? Ну, привет. Разве я не предупреждал тебя, а? Разве не говорил, что убью, если увижу рядом с ней? Убери нож. Думаешь, я псих? Я покажу тебе, что делают психи. Рома! Жалкий ублюдок!
Thank you.